Здравствуйте, уважаемые телезрители! Мы продолжаем цикл наших телепередач «Уроки космофилософии» с Муратом Мусабаевым. Здравствуйте, Мурат! Здравствуйте! Сегодня во всем мире обсуждаются проблемы коронавируса. И, к сожалению, вот и на нашу республику пришел этот недуг. В Сузакском районе и в Наукатском районах по 3 человека зарегистрировано. К сожалению, вот один наш земляк, считающий себя Богом, говорил, что он направил в Китай этот вирус, но, к сожалению, этот вирус, оказывается, никого не щадит. И в этом ключе очень много информации и в том плане, что это лишь какое вот противостояние Соединенных Штатов, Китая и России, вот 3 таких великих держав, и к тому, чтобы вот посеяв такую панику, некоторые люди хотят новый мировой порядок ввести. И, конечно, на стороне Соединенных Штатов это европейские страны стоят. Мы видим, в Италии очень много людей умирает от этого вируса, и в Испании там, вот, и так далее. Но в то же время хотелось бы поговорить, вот западные страны Россию считают как бы азиатской страной. В этом плане, если взять, Кыргызстан вступил в Евразийский экономический союз, да, в Евразес. И каковы перспективы вот Евразес, как будет развиваться экономически Кыргызстан в этом ключе, и каковы будут последствия этого вируса вообще для человечества и для нас, для Кыргызстана. И в этом ключе что можно сказать вот с точки зрения космофилософии? Вот как мастера космофилософии, хотелось бы узнать ваше мнение. Я рад, что вы об этой теме, но именно в преломлении через призму космофилософии. Вообще космофилософия, что такое космофилософия? Откуда она вообще взялась? Это понятие не новое, оно существовало от начала. Так вот, чтобы мы так примерно, мы будем говорить так, что человеку не надо много информации. Вот он будет сидеть и по своим ощущениям он будет понимать, через себя будет понимать, что он сам является ответом на все вопросы вообще Вселенной и в том числе этого нашего миропорядка. Вот всякое религиозное писание, Святое Писание, оно является как бы всего лишь пальцем, который указывает как бы в небеса. И поскольку под словом «небеса» мы подразумеваем Вселенная, да, получается отношение человек и Вселенная. И вот, к сожалению, получается так, когда мы говорим о религии, вообще я вам говорил, что религия это в единственном числе слова, а вот вероучение это вот пальцы, понимаете? Когда мы всю жизнь смотрим не на небо, не туда, куда палец показывает направление, а на палец, мы тогда в области смыслов заблуждаемся, мы начинаем спорить, ругаться, там между собой уже конфессии внутри разделились, сектантство идет, атеизм идет. Да? Это потому, что мы смотрим не туда, не на суть вещей, а пытаемся в области смыслов крутиться. Понимаете? И вот я просто возьму известные религии, они все об одном, то есть суть у всех вероучений одна. Каждый это должен понять. Идея единобожия, вообще вот единобожие, монотеизм, она ведь не на пустом месте родилась. Она родилась из того, что люди изначально на этой земле, они говорили, что сознание едино. Вот вселенское сознание едино. И они исходили из того, что, а что значит сознание? Значит, ну, сознавать это жить. Сознавать себя живым. То есть сознавать это сознание, это жизнь, одно и то же. Теперь, а что значит жить? Жить – это чувствовать. То есть, если ты чувствуешь, ты живешь. Если ты живешь, ты осознаешь. И вот эти 3 понятия – сознание, жизнь и чувство – они как бы объединялись в слове «Бог». Получалось так, что каждый человек,
он не является, как бы, он не имеет своего сознания. Мы все живем единое сознание, единую жизнь. И вот эта единая жизнь, единое сознание, единое чувство, оно как бы связывает нас со Вселенной. Теперь тогда, а кто такой человек? И вот из всех творений Бога, единственному человеку Бог позволил быть точкой зрения на это сознание, точкой зрения на эту жизнь, точкой зрения на чувства. Значит, а что такое точка зрения применительно к нам? Это наш ум. Именно наш ум формирует точку зрения на любую вещь. Под вещью мы подразумеваем не просто предметы вещи, а даже явления. Все явления, как бы понять, в широком смысле вещи. И вот человеческий ум, а мы кроме ума, мы ничего. Вот, то есть все у нас в уме заключается. И вот человек, человеческий ум, вернее, мы состоим из тела, мы состоим из ума. Две вещи. Это разные природы. Ум – это духовная природа, тело – это телесная природа. И вот что нужно человеку знать о себе? Вспомните библейский сюжет, да? Это Таурат, это основа иудаизма, христианства, ислама. В принципе, буддизм, индуизм говорит об одном и том же. Вот в центре рая стоят два дерева. Это древо познания и древо жизни. И вот тогда человек по себе может сказать, что такое древо познания и что такое древо жизни. И почему именно у древа познания вот этот змей-искуситель. Ваше право, наше правое полушарие человека является древом жизни. А левое полушарие, рациональное, да, оно является древом познания. Значит, мы можем условно сказать по себе, что правое полушарие у нас является территорией сути, а левое полушарие – территорией логики и смыслов. То есть речь идет о смысле и сути всякой вещи. И вот когда мы говорим, почему рай? Когда со словом мы говорим, произносим слово рай, у нас ассоциируется со словом блаженство. А что такое блаженство тогда? Вот, детерминировать это слово. Блаженство – это как бы идеальная эмоция. Ну правильно же, восторг, радость, а блаженство – это как бы идеально, это пик человеческой эмоции. То есть это уже то, выше чего не бывает. А почему оно возникает, это блаженство райское? Оно возникает из идеального, эталонного соответствия смысла и сути. То есть всякая вещь имеет смысл и суть. И вот человек относился к своему сознанию как к пространственному. Он говорил, человек начинается на севере. Вот точка между глаз – это север. Отсюда дух стремительно попадает ниже пупа. Это, получается, человеческая сексуальная сфера. Да? Теперь он, когда рождается, возникает сразу правая и левая сторона. И вот тот же христиане крестятся, да, они как бы показывают сюда, показывают здесь рождение, правая сторона, и к сторону смерти идет. И вот посмотрите, я хочу, чтобы вы очень внимательно эту вещь поняли. Это может понять каждый человек. То есть здесь ему не надо тонны литературы, он просто будет по своим ощущениям понимать. И вот человек родился. Почему, например, мусульмане делают так? Это соединение правого и левого, то есть смысл и суть, они приводят к соответствию. Этот знак соответствия смысла и сути. Так вот, это считалось севером, это югом, правая сторона это восток, а левая сторона это запад. И вот даже смотрите, когда рождается человек, он рождается, ребенок, как суть. И он бесконечно движется в своем развитии в сторону. Он говорит, а почему? А зачем? Он вопросы задает. То есть вот он как суть начинает искать смыслы. И он движется сюда, понимаете, да, в эту сторону. И мы как бы от сути своей движемся к смыслам. Это в нас, и так наш ум работает, понимаете? И вот в силу того, что, как бы, это один человек, а нас 8 с лишним миллиардов. И тогда как бы тело Земли, вообще миропорядок, который мы называем, он тоже поделен на две части. Если индивидуально в каждом из нас иррациональный ум является правым полушарием, востоком, рациональный ум является западом, левым полушарием. Да? И вот тогда получается, каждый человек состоит из левого-правого полушарий.
Ну и тогда это отражается на мире. Западное полушарие является территорией смыслов, территорией логики и смыслов. Это территория рациональной части мира, а восточная это иррациональная, территория сути. И вот как бы происходит дисбаланс смысла и сути. Как в масштабе человека мы страдаем, мучаемся, так и в масштабе человечества. И если вы заметили, то как бы всегда какие-то смыслы, да, вот сейчас даже взять, инновации говорят, инвестиции, там, цифровизация экономика, демократизация, эти все как бы смыслы вроде появляются, и они как бы к нам движутся. Да. Теперь мы должны понять одно, да, когда рождается женщина в женском теле, вот я, кстати, недавно буквально разговаривал с человеком, и он говорит, женщина сосуд греха. Я говорю, послушай, ты сейчас такое ляпнул, просто хоть стой, хоть падай. Он говорит, почему? Так говорят многие. Я говорю, нет, ты не поймешь. Вот когда рождается женщина, она, будучи как бы левым полушарием, материальная сфера, вот для баланса ее балансирует правое полушарие. У нее больше как внутренний мужское начало, а это духовное. Значит, в женщине духовности гораздо больше. Она как женское начало, вернее, как женщина, да, олицетворяющая женское начало, она балансируется вот духовной сферой. В женщине духовности больше. Поэтому женщины существа иррациональные, они интуитивные, они сердцем чувствуют. Почему в исламе пророк Мухаммад сказал, что рай находится у ног матери? Не у ног отца, а у ног матери. Теперь дальше он сказал, ты не можешь прервать молитву ни при каких условиях. Единственное условие, если тебя окликнет мать. Почему? Потому что к Богу ближе. Так вот, говорю, а мужчина, когда рождается в мужском теле, у него для баланса развито как раз женское начало, рациональная сфера. Поэтому мужики прагматики, логики, рациональные, а женщина сердцем чувствует. Поэтому я говорю, сосудом греха является, говорю, не женщина, а женское начало в человеке. А в мужике оно как раз превалирует. И вот если теперь взять Запад и Восток, разделить, чтобы вы понимали, да, Запад является как бы коллективным таким виртуальным мужиком, но у него развито женское начало, понимаете? И тогда, будучи рациональным, как я вам говорил, мысль живет по принципу «дай». Запад живет по принципу получения и присвоения, а восточная цивилизация, она является как бы женщиной, но с развитым духовным началом. Если вы посмотрите на вообще всю историю человечества, Запад, как мужик с развитым рациональным женским началом, материальным, я имею в виду, он приходит, а Восток ждет. Восток сидит, ждет. И тогда как бы приходит вот примерно Запад, да, то есть смысл приходит к сути и говорит, у вас будет так. Понимаете? И тогда он, например, вот мне говорят, а как это на экономических отличается? Я говорю, понимаете, если взять две вещи в жизни происходящие, экономика это суть. А бизнес – это смысл. И вот приходит Запад, да, и, например, на Востоке, скажем, Эмираты, Саудовская Аравия, он говорит, вам не нужно экономики иметь, вам нужно иметь бизнес. И у них работает только сфера нефтедобычи, газодобычи, все, понимаете? То есть бизнес ради бизнеса, но не бизнес ради экономики, понимаете? А транснациональная экономика, ну, она как бы олицетворена буквально от 7 до 10 транснациональных корпораций. Для этого надо абсолютно делать другую еще передачу, в рамках которой смотреть. Они говорят, экономика, она транснациональна, она глобальна, она наша. А ваше дело заниматься бизнесом. Вот, например, если взять постсоветское пространство. Да? В Советском Союзе экономика была, то есть была сначала суть, и были отрасля экономики, занятость населения, все. Был суть и смысл. И относительно происходил баланс смысла и сути. Понимаете, мы работали. Теперь, когда Советский Союз развалился, вот реально в России только появляется, вот уже, ну, скажем, ну, хотя бы на 20% появилась экономика. В остальных республиках, в Беларуси еще так, в Узбекистане чуть. В остальных республиках бизнес ради бизнеса. Я вам сейчас объясню, чтобы вы поняли. Вот, к примеру, взять перекресток улицы Советско-Щербакова, да? Ну, буквально так, один магазин, ну вот как бы это бизнес, он открылся,
Буквально проходит время, а через дорогу 2 открылись. Рядом 4, потом 5. И теперь на перекрестке бизнес есть, все друг другу мешают. Почему? А экономики нет. Потому что у всех торговля упала. Ну, рядом была одна парикмахерская, теперь 7. Мы же не диверсифицированно развиваемся, понимаете? И вот с этой точки зрения, да, как бы экономики в Кыргызстане нет. Есть бизнес ради бизнеса, но не бизнес ради экономики. И вот тогда возникает вопрос. Конечно же, должна возникнуть мысль, а как мы должны дальше развиваться? А может вернуться не потому, что, скажем, в политическом плане там восстановить, а может восстановить хотя бы тот ареал, соединение смысла и сути, понимаете? И вот возникает вот Евразийский экономический союз, понимаете? Вообще идея евразийства, я ее не хочу в ключе, вот, допустим, вот Гумилев писал много об этом, да, исследований проводил много, эта тема ей уже больше 100 лет, да, пассионарность, вопрос. Я хочу как раз с точки зрения космофилософии. И вот в этом смысле, да, мы должны все вещи наполнить сутью. Чтобы вы понимали, вот, например, когда мы говорим, вот условно какой-то образ привести, например, хлеб с маслом. Если взять хлеб с маслом, да, то масло является как бы смыслом. Но просто так ты этот смысл есть не будешь. У него должна быть суть. И вот хлеб к маслу выступает сутью. И вот этот баланс происходит смысла и сути. Теперь, если взять библейский глиф, помните, мы с вами обсуждали египетское рабство. Египетское рабство – это закрытая форма сознания. Теперь это рациональная сфера, это сфера, где мы ищем смыслы всего. Почему Моисей выводит? Он выводит как раз в землю обетованную, а она является открытой формой сознания. Это территория сути. Он говорит, всегда идите от смысла, идите к сути. Ибо если вы суть не найдете вещей, у вас здесь будут происходить такие вещи. Да? Если взять идею Иисуса, да, он говорит, ударили, помните, мы говорили, по правой щеке. То есть каждая ситуация, встретились, поговорили, неважно что, коронавирус, да, он показывает смысл, мы начинаем искать смысл этого всего. А он говорит, обрати другую щеку, то есть ударив сюда, мы вот этот исход делаем, и мы тогда углубляемся и понимаем суть этих вещей. Теперь, очень хороший был глиф. Почему это рабством называется? Потому что мы в рабстве смыслов находимся, поиска смыслов, смысл жизни, смысл профессии, смысл того, смысл это, женитьбы, смысл того. Мы в поиске смысла находим. И не находя сути, мы страдаем. И вот там очень хороший образ есть. Фараон говорит, когда Моисей просит отпустить его народ, принести жертву Богу, он говорит, а чем занимаются? Говорит, они? Он говорит, они делают кирпичи. А из чего? Он говорит, глина, вода и солома. Но солому мы им даем. Тогда фараон, подумав, сказал, солому отныне не давайте им, пусть они сами ее ищут. И вот что это подразумевает? Вот представьте себе, мы взяли кувшин, он начинается с глины и воды, правильно? Если мы возьмем больше воды, это будет жижа. Если мы мало воды, мы не сможем из него сделать изделие. Правильно? Здесь речь идет, что такое глина? Мы из плоти состоим, земля из плоти состоит. Значит, это наши как бы телесные потребности. А вода, она символизирует ум. А ум создает возможности. То есть должен быть баланс ума и возможностей. И вот тогда возникает вопрос, равновесие должно быть сути и смысла. И вот тогда он говорит, мы им определяем смысл. Ну, например, говорим, ты делай столько-то рублей, вот как в советское время планирование, ты делай то, ты делай это, чтобы лишнего не было и недостатка не было. И вот тогда он говорит, а солома, вот представьте, не трава, а солома, которую можно сжечь. Это как раз она характеризует смыслы. И вот тогда он говорит, не надо людям объяснять смысл того, что они делают. Пусть они сами разбираются. И вот мы несколько тысячелетий, да, мы во все пытаемся вложить смыслы. Мы начали с колеса, закончили цифровыми технологиями, клонированием, мы закончили, значит, уже исследованием космоса, понимаете, да? И все мы не успокоимся, мы в области смыслов ищем. А вопрос, а суть? Для чего?
И вот это такая великая проблема. Ну, конечно же, да, мне такие вопросы задают, они говорят, а нам куда ориентироваться? Я вам говорил, когда говорят, произносят слово «цивилизация», мы как-то в слово «цивилизация» вкладываем, ну, вот обобществление, это создание общества определенно. То есть, а мы как-то еще в слово «цивилизация», что это что-то культурное, это идеальное, это, ну, направлено на какую-то, ну, какую-то нравственную сферу. Нет. Цивилизация это, ну, как бы простое это слово. И вот в этом смысле я хочу сказать, что в этом смысле Запад, он просто, это была территория рационального мышления, это территория смыслов. Восток был, жил от сердца. И вот представьте себе, опять же такая обсуждаемая тема, как так, говорит, родились люди после 90-го года, они вступают в коммунистическую партию в России. Вот мне такой вопрос задали. Почему? Ну, как бы, казалось бы, они не должны знать об этом, да, я говорю, понимаете, здесь дело не в том, дело не в информированности. Дело в том, что в своем большинстве, в огромном большинстве, в восточном полушарии это люди сути. Они люди сердца, они интуитивны. И поэтому ты их никакими смыслами не накормишь. И вот если западная цивилизация не остановится в своих вот в этих всех проблемах, понимаете, не будет навязывать. Это все равно, что, вот представьте себе мужик, да, вот Запад это мужик, он приходит к женщине, она его ждет. Это все равно пришел, да, и говорит ей, ну, например, вот мне говорят, ну, Япония же развита, территория смыслов. Я говорю, послушайте, а как Япония развита? Вот Великую Отечественную возьму, Вторую мировую войну, она закончилась, им даже армии запрещено иметь, там американская стоит база, да, им пришли и как бы навязали смысл, вы будете то, и она работает в контексте смыслов, заданных Западом. Единственное, даже Китай, посмотрите, Дэн Сяопин, политика открытых дверей, да, заходят западные технологии, заходят западные смыслы, понимаете? Но чем Китай отличается? Китай восстанавливает, будучи восточной цивилизацией, будучи срединной империей, будучи понимая, что такое дао, даосизм в Китае, что такое конфуцианство, плюс еще коммунистическое, где они синкретизм сделали, да? И Китай стал бороться, говорит, смысл ради смысла нам не нужен, нам нужна суть, понимаете? Но это их политика. Теперь я еще хотел сказать, вот когда мы говорим о прикладных вещах, об экономике, вот смотрите, если взять рациональную сферу, да, женское начало, вот для баланса ему дается в распоряжение правая сторона, понимаете, для рационального. Поэтому большинство людей, они правой рукой пишут, правой рукой едят. То есть ключевые все операции, да, они делают правой рукой, пинают мячик правой ногой. То есть они правши в большинстве, я не говорю про исключения. А вот иррациональной сфере территории сути, ей в распоряжение дается левой. И левой мы ничего не умеем делать, мы левой не пишем, мы левой ничего не делаем. То есть она как бы немножечко, ну, она все время идет на подхвате у правой руки. Как бы, ну, помогает, умываемся, и вот так происходит. И вот теперь представьте себе, мне говорят, а вот мы будем, например, мы вот такой экономикой, как, например, на Западе, да, нам говорят, вот мы, я говорю, подождите, а у тебя правая рука будет делать ровно то же, что делает левая, вернее, все, что делает правая. Запад, будучи левым полушарием, получает в распоряжение активную правую руку. Поэтому они там за порядком следят. Нам все время нравится. И мы даже когда приводим в пример, конечно, если взять с точки зрения того, что делает правая рука, экономическая сфера на Западе, это вроде бы как интересно, понимаете? А у нас получается экономика левой руки. И вот у нас, показалось бы, говорит, ну как это так? Советский Союз старался, а все у него, ну, качество зато было хорошее. Не такой огромный ассортимент был, да? Потому что это была экономика левой руки. Она как бы добротно пыталась балансировать суть и смысл, понимаете? И вот сейчас, а у нас неизбежно, мы теперь пришли к неизбежному. Это природа, вот сейчас как бы действует природа. Раз мы через, как Homo sapiens, да, как люди мыслящие, да, и еще и чувствующие, если мы не приходим к осознанию вот этих вещей, то тогда природа начинает заставлять. Природа начинает балансировать все эти вещи. Понимаете?
если так вот в глубину посмотреть, я почему именно хочу с точки зрения космофилософии говорить? Мне как-то говорят, вот посмотрите, вот здесь анализ того. Они обсуждают в области смыслов какие-то факты. Вот даже возьмите, если Силиконовую долину, это территория смыслов. Теперь пытается Россия перенять, ну такая либеральная элита российская, назовем так, не патриотическая, а либеральная. Они Сколково, территория смыслов, территория смыслов. Да подождите вы со своими смыслами, никуда они не денутся. Территория сути, территория сердца, понимаете? Не надо копировать. Вот проблема, попытка Запада навязать копирование Востоку. И проблема Востока, что он перестает быть Востоком, а он тянет сюда, нарушает баланс во Вселенной смысла и сути. А как же вы хотите, чтобы проблемы не возникли? Вот они и возникли, проблемы. Коронавирус это только повод. Это только как бы смысл. Мы находим, это такой-то штамм, это такой-то вирус, а в сути разрушение. Мы отдаляемся от того райского блаженства, вот как эмоции, потому что там мы говорили эталонный идеальный баланс смысла и сути, а мы все дальше от идеального баланса. У нас это разрыв происходит, у нас в головах людей разрыв происходит. То есть вы хотите сказать, что коронавирус, это природа ставит нам свои, диктует, и коронавирус он должен объединить правое полушарие и левое полушарие. Так это понять или как? Вот если вы обратите на историю человеческой цивилизации, я с какого-то времени перестал вот эти, меня когда-то это интересовало, события исторические, то есть даты, вот как нас привыкли учить, да, а потом для меня перестало иметь значение. Почему? Потому что меняются как бы смыслы, меняется, допустим, форма оружия, там еще что-то меняется, там мы от телеги перешли уже к ракете, да, а суть не меняется. Поэтому говорят же, да, человеческая цивилизация меняет лицо, она смысла меняет. Но, говорит, неизменно постоянным остается человек. Что 2000 лет, что 5000 лет назад, что теперь. Кстати, там раньше он не был таким. Раньше это было баланс смысла и гармонии. Гармония заключалась в балансе смысла и сути. Да? Да. И вот сейчас, вы знаете, я когда смотрю на политические процессы, я смотрю на развитие бизнеса, да, и меня иногда так удручает, ну, как это так, вот политики, которые как бы, народ, он всегда является, народ, почему вот говорят, что противоречие власти и общества? Потому что народ, каждый в отдельности таков, как я сказал, но каждая совокупность, она как бы становится одним человеком. Народ это большинство, это правая сторона, плечо. Он как бы все время хочет сути. Суть, она же в этом аспекте сердечность, обязательно справедливость. И вот как бы общество хочет видеть вот это справедливость, сердечность, как-то вот эту иррациональные вещи. А власть, она всегда является левым плечом. Она пытается рациональные смыслы диктовать. И когда поднимаются проблемы коррупции, вот бесконечная коррупция, понимаете? Потом культ частной собственности. То есть вот этот смысл, когда сказал, пусть они солому ищут, вот это, когда люди начали смысловую нагрузку искать во всем, породили частную собственность. А частная собственность к чему привела? Она привела прежде всего к рабовладению. То есть, разделил общество. Да. И тогда вопрос. Мир, в принципе, по сей день. 3 вещи есть, которые могут очень сильно влиять на человеческий ум. Это страх, это долг и это вина. Понимаете? То есть это единственное, что может повергнуть. Вот люди были сытые, праздные, у нас кругом гипермаркеты. Я как-то в одной из передач, там ребята вот на интернет снимали, я говорю, понимаете, они говорят, ну как вы говорите, экономики нет, у нас гипермаркеты, у нас супермаркеты. Я говорю, ну а вы посмотрите, товары, откуда у нас там? Мы их производим? Нет. Почему? Потому что у нас экономики нет. У нас бизнес ради бизнеса. И вот посмотришь, люди сытые, довольны, в праздном состоянии. Почему? Да потому что они в некотором смысле, простой народ, иррациональный. Да? Они как бы говорят, ну все будет. И вот сидят дамочки, губы накрашены, сигарету курят, кофе пьют, дети на батуте прыгают.
И вот тогда я как-то сказал, я говорю, знаете, можно прыгать, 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 да, и вдруг, если какие-то проблемы случатся с долларом, проблемы вот в этих отношениях, полки магазинов опустеют мгновенно. И тогда вопрос, ты скажешь тому же олигарху, я бы задал вопрос, ты мог бы там какой-то перерабатывающий, 5 перерабатывающих предприятий поставить, какого черта ты поставил? Это станет, ты искал смысла, ты не искал сути экономического, ты искал смысла. А теперь, если это все шаром покати, там можно будет приходить просто на роликах кататься. И бомжи заведутся. Вот просто на этих всех территориях гипермаркетов. Так более того, если взять власть, она же территория смыслов. Она же территория логики и смыслов. Они скажут, заплати нам налог на недвижимость. Все, хоть умри, заплати. Заплати нам земельный налог. И тогда это твое богатство, поскольку оно не имело сути, а ты пытался в это вложить смысл, оно для тебя обузой станет. Ты как во время войны забьешь, вот просто забьешь вот эти все вещи и скажешь, я ушел на фронт, пожалуйста, понимаете, проблема. И вот это как раз проблема отсутствия баланса смысла и сути во всем. В политических процессах, вы понимаете, да? В экономических процессах это все отражается. Теперь я буквально недавно как бы вот подумал, вот если убрать человеческий фактор во время Первой и Второй мировой войны, вот просто людей нет. Ну тогда получается, а что? А тогда это было поражение, разрушение экономики. Помните? А если все разрушено, вот все разрушено, остановились активные многоотраслевые экономические процессы, правильно? Тогда после войны, получается, что нужно было? Возникл как бы спрос на деньги. Вот откуда вот Бреттон-Вудские соглашения, деньги пошли американские, да? И вот если взять, ну тогда население Земли было меньше, тогда объемы производства были меньше, тогда производительность туда была меньше. Да? И если взять, допустим, буквально 2-3-месячную остановку в мире, то по экономическим потерям она будет сопоставима с полностью вот этой Первой и Второй мировой войны вместе взятой. Понимаете? И вот тогда как бы, вот если образно понять, да, вот что сейчас с экономикой происходит, с мировой экономикой. Вот если человека головой в бочку с водой засунуть, он может терпеть минуту-две, а потом вот все, что называется его мыслительным процессом, как бы внутри уже будет единственный сигнал, и все тело начнет конвульсировать, что он захочет вдох сделать, понимаете? И вот представьте себе, как вот эта совокупность накапливается. Сегодня там стоит, здесь стоит, везде все остановилось, то есть как бы кровь замерла в теле, да, экономическом, экономика к телу относится. То есть кровь замерла, понимаете? И у всех как бы стон внутри возникает, как бы коллективный ум человечества, да, стонает, что дайте вдохнуть. Миром правят финансисты. Они сегодня меняют правила денежного обращения. Я это не хочу, потому что это будет отдельная тема, она очень интересная, тонкая. Ну, в этом ключе Кыргызстану что нужно сделать? Вот мы в Евразийском экономическом союзе, да, находимся. Как нам быть? Вот что вы думаете? Вы знаете, в принципе, уже все как бы и без меня началось. Да? Когда-то я в 2008 или 2010 году был в России, там мы когда разговаривали, и он мне говорит, какое-то вы дурацкое слово, говорит, придумали. Импортозамещение. Это что за слово импортозамещение? Я говорю, ну, замещать импорт национальным производством товаров, строить экономику, не бизнесы строить, а экономику строить, возрождать, я ему так ответил. Потом он говорит, ну, послушайте, вы такой, говорит, старомодный человек, говорит, консервативный, и пепельница стала, говорит, ну, если я могу пепельницу купить, например, в Европе, ну, зачем мне ее производить? Я говорю, вы же сами в своем вопросе первым словом поставили «если». Если означает гипотезу. Так вот я говорю, а если, говорю, проблема возникнет в той Европе, и в том числе с той валютой, а что ты тогда будешь делать по всему спектру, да? Поэтому, говорю, надо потихонечку вектор менять. То есть с территории смыслов возвращаться к территории сути. Понимаете? И вот в этом плане он мне говорит, да ну, мы уже, у нас, говорит, такая перезагрузка идет, говорит, с Европой, мы уже в губы целуемся. Я говорю,
Ну тогда так отвечу. Вы просто глаза прикрыли и губы подставили. А когда глаза откроете, вы поймете, что вы, оказывается, еще и не целуетесь, а вам поднесут что-то близко к вашим губам. И вы поймете, с чем вы целуетесь. Пока вы в счастливом неведении, вы закрыли глаза, говорю. А когда ты закрыл глаза, губы вот так, ну как вот ребенок вот идет или девушка, да, целоваться. Она радостная, потому что глаза закрыты, а когда откроет глаза, что будет? Вот сейчас глаза открылись. Правильно? Теперь, что интересно, проходит, не помню какой год, это, наверное, 15-й год, и констатируют, ключевым словом средством массовой информации Российской Федерации было импортозамещение. Я сидел и говорю, вот лопни мои глаза. Ну позвольте, ну почему? 6 лет назад, когда вам говорят про импортозамещение, это выглядит какой-то формой идиотии, а потом в масштабе это становится, оказывается, вполне востребованным. И вот я даже могу так сказать, да, успехи есть. Успехи есть, но они еще слишком незначительны. Особенно для такой экономического пространства, как Россия. Нам, конечно же, нам надо, это однозначно, это просто однозначно, да, нам надо, конечно, потому что экономика определяет наши потребности прежде всего, правильно? И вот если взять, то есть глину определяет. Теперь, если взять с точки зрения воды, то мы должны соединиться с тем, глина именно с той водой, с которой привычно. У нас уже многовековая история. С Россией. Да даже элементарно, просто возьмите, вот без всяких таких вещей, да, куда мигранты поехали? Ну, во всяком случае, 95% мигрантов. В России. Мой сын собственный куда уехал? В Россию. Да. Получил гражданство российское. И вот, то есть вода потянулась к глине. Здесь нет политики никакой. Мигрант не спрашивал кого-то, правильно? Он пошел туда. Теперь, конечно, мне было непонятно. Ну, с другой стороны, понятно. Конечно, России было не до нас. Надо было решать вопросы. И вот как там вот сельское хозяйство сейчас, уже даже где-то по некоторым позициям вышли уже на экспорт. Да? А мы все живем в рамках каких-то, вот приходят, вот у нас, как это называется, тренды сейчас модно, проекты, тренды, да, и вот мне недавно показывают, смотрите, вот парень такой замечательный, где-то он в Европе учился, он говорит о, значит, зеленой экономике. И, знаете, красиво, все богато снято. Это мы просто сидим. Там снято богато, со звуками, да. И он говорит, Кыргызстан 95% это горы, а только 5% это, значит, ну, равнинные площади. Там земли, значит, они уже изношены, испорчены. И сейчас надо все направлять как бы в горы, из минуса сделать плюс. И говорит, а давайте вот мы животноводство будем развивать, да. Потом он говорит, как бы, ну у нас скот малопородный, плохой, нам следует купить, говорит, вот и показывает там, купить вот этот скот, да. Все так красиво прозвучало, это он смысл, он подал смысл. А ребята пришли, я говорю, вот как раз говорю, ну давай теперь к сути вернемся вопроса. Не к смыслу, как он сказал, протрезвонил, а к сути вопроса. Смотрите, говорю, просто отвечаю, да. Купили мы скот, плохой у нас скот. Вот даже вот мы сейчас должны выполнить, это проект Всемирного банка, по сути дела. Мы купили, а потом оказывается, что для того, чтобы скот этот размножался породный, надо будет семенной материал покупать, да, и осеменять этих животных. Это первый вопрос, да. А потом окажется, что это семя будет стоить в килограмме мяса 60% занимать это семя. И вы будете пахать на кого-то, на дядю. Потому что он такой смысл вложил. Дальше. Элементарно говорю. Для того, чтобы где-то работать, надо жить по месту работы. Вы что будете из Бишкека, из Воронцовки возить туда, в горы? Вы можете себе представить? Или тогда надо, как он сказал, 70% населения надо, значит, занять в этой сфере. 70% это трудоспособного населения. Я говорю, тогда они же должны жить там. И когда я начал им... То есть вот смысл они услышали, они такие прям воодушевленные пришли. Почему? Да потому что ум, он всегда реагирует на поставленный смысл, интересы и выгоды. И все звучит красиво. Когда я, вот они вот так увидели, когда я развернул сюда, они расстроились и говорят, слушайте, а действительно это? Я говорю, поэтому надо всегда идти, вы же с детства шли по природе, от сути шли к смыслу. Когда задавали вопрос, а зачем, а почему, понимаете?
вот эти все вещи. А теперь вы идете от смысла и пытаетесь его сути. Условно, если ты много воды нальешь, то глины больше не будет. Понимаешь? Будет жижа. Будет жижа. И вот мы обычно, я беру через религиозные глифы. Если бы я сам придумал, вы бы мне сказали: Мурат, до свидания, слушай, не морочь голову. Я мусульманин, христианин, иудей или там индуист, ты морочишь голову. Я могу в каждом святом писании это найти. И в Питаках буддийских это найти. И в Бхагавад-гите, и в Махабхарате, и в нашем эпосе Манас найти. В конечном итоге. Таурат, Инджир, Забул, Священный Коран. Вся проблема, я еще раз говорю, проблема нашего понимания религиозного знания в том, что мы в толкованиях смыслов застряли. Я вам элементарно скажу. Это я, кстати, с православным человеком обсуждал. Хорошо, что он меня понял. Я ему говорю: вот смотри, Иоанн Креститель. Ну, вы знаете, фигура крещения, да? Он говорит: я крещу вас в воде во искупление грехов. В покаянии, он говорит. Но стоит среди вас некто, кто больше меня. Он будет крестить вас в огне и духе. И дальше он говорит: я недостоин понести обувь его. Вот теперь я говорю: о ком он? Ну, это приходит, значит, он предрекал приход Иисуса Христа. Я ему говорю: понимаешь, ты опять палец показываешь. Он же символ. Почему он называется предтеча? Потому что прежде чем прийти к сути религии, мы начинаем ковыряться в смыслах, в словах. Ну, вы поняли, да, в чем речь? Мы в смыслах начинаем ковыряться, в толкованиях этих слов, во вложении каких-то смыслов. Он собой символизирует вообще всю религиозную в мире усредненную проповедь. Проповедь на уровне слов идет, на уровне осмысления идет, понимаете? А потом болтовня заканчивается. Вот это и есть крестить в воде. Потом болтовня заканчивается. Рациональный ум соприкасается через мгновение ока, говорит. Он в состоянии мгновения ока, он входит во внутренние врата небесные. А дальше начинается тишина ума. Великое безмолвие. Так вот, безмолвие, которое открывает всю суть, оно больше всей вашей болтовни политической, конфессиональное все, понимаешь? Вот что подразумевает Христос, говорю. Ты понимаешь? Вы же все время хотите через болтовню объяснить Бога. Вы никогда не объясните Бога. Так вот, я ему говорю: если мы сказали о сути и смысле, а в чем Бог? Я говорю: понимаешь, Бог в соответствии. В идеальном соответствии смысла и сути правого и левого полушария. Так вот, понимаете, когда нам говорят о смысле, вот частная собственность имеет смысл, какой она имеет смысл, посмотрите, начиная с рабовладельческого строя, когда люди в долги друг другу упали, и до сегодняшнего момента. И не до того вчера, когда вы кофе пили, прыгали на батутах с накрашенными губами, жвачку жевали, ехали в Лексусе 470. Вы посмотрите с точки зрения сегодняшнего момента. Закрытые, вот там показывают мне ребята с Майами, там закрыто все, на пляж идет, а они индустрию туристическую убивают. Ну, как засунули голову в воду, да, в бочку с водой. Происходит, говорю, то же самое. И вот теперь как раз весь вопрос стоит. Я бы так сказал, сегодня вообще такое ключевое время. Вот как вот по-киргизски слово сказать, знаете, соединение, объединение, единство, вот слово. Нет, берегу, да? Единство, берегу, да? Да. Беремдык, можно сказать, да? Вот как раз, понимаете, вот сейчас должно какое-то такое народное движение, да, вот именно осознание единства. Осознание единства. А потом оно должно, я вообще как бы политический формат не очень уважаю, поэтому в теории чистого государства, в духе космофилософии, вот вы посмотрите, что интересно, да, Тимир Байке. Я электронный вариант дал почитать некоторым людям, именно теория чистого государства в духе космофилософии. Я дал человеку, хорошему аналитику, пожилому человеку, он сказал: слушай, как знаменатель на все вопросы отвечает. Мы сегодня не можем эту книгу опубликовать. Она как бы никому не нужна.
Там, вот он говорит, я смотрю, да, там кто-то просто, там, извиняюсь за выражение, задницу показывают, миллионы просмотров, миллионы уже, просто не знаю. Другой говорит, ерунду сморозит, десятки тысяч, сотни. Он говорит, здесь ответ на все вопросы, 800 просмотров. Я говорю, вопрос не в этом, это не я решаю. Я просто делаю то, что я делаю, говорю, и все. И мне не нужно признание, все. Если будет угодно, вот когда соприкоснется как раз проблема несоответствия смысла и сути. И вот если бы сегодня мне сказали, а вот коронавирус, я говорю, давайте уберем всю ерунду, знаменатель подведем. Критический момент несоответствия смысла и сути. Несоответствие в отдельном человеке территории сути и территории логики и смыслов в масштабе Земли уже категорическое несоответствие Запада и Востока, западных и восточных цивилизаций. Поэтому в данном случае я считаю, конечно же, да, при всем уважении к Китаю, мы восточное полушарие, при всем уважении к другим каким-то странам, да. Сегодня надо исходить из прагматических интересов, первое, возможностей и потребностей. А дальше смысловых нагрузок. Вы поняли, да? Вот когда мы вот это приведем в порядок, прекрасно будет. И вот еще, когда, допустим, мне говорят, да вот будет дефицит, я говорю, вы знаете, что дефицит является самым лучшим условием для развития. Почему? Да потому что спрос тотальный на все возникает. Почему самый бурный рост экономический, он был именно после 1945 года. Вот все разрушили, все надо. Брюки шьешь, надо. Постригаю, надо. Там, допустим, обувь шьешь, надо. Булочки делаешь, надо. Все надо. Спрос. Экономическое, макроэкономическое положение. Да? Спрос определяет предложение. Понимаете? Предложение означает развитие. Возникает спрос и в том числе на руки твои. То есть тогда просто паниковать надо перестать. Когда смысл не находит сути, не наполняется, что происходит? Я вам объясню. Происходит тогда паника происходит. Вот сейчас мировая паника, вот как раз это страх. Просыпается страх. Всего лишь спящие страхи. Каждый человек сидел и боялся. Мне говорят, да чего он боялся? Я говорю, он сидел и боялся остаться без работы. Но вот вы сейчас будете это оспаривать? Каждый человек все равно боится. Каждый человек боится, вот сейчас выйду на пенсию, пенсия маленькая. Но этот страх в нем спит до поры до времени. Каждый человек где-то сидит. И вот этот страх в коллективном масштабе, он просыпается. Когда страх просыпается, начинается паника. Во-первых, надо остановиться. Мне нравится, как-то была передача, Михаил Таривердиев, помните, 17 лет, ну, музыку писал, композитор. И вот он говорит, он так философски рассуждает, он говорит, как-то исследовали вопрос, изучали, а вот что бы делали люди, если бы они узнали, что вот сейчас бомба атомная прилетит. И он говорит, задавали огромному количеству людей вопросы. И он говорит, и спросили... Что будете делать, да? Да, у 5-летней девочки. А она в мячик играла. Она играла, остановилась, она как бы сути вопроса не понимает. Она думала, потом говорит, а я буду в мячик играть. И он говорит, вы знаете, все вопросы перечеркнула, ответила, а я буду в мячик играть. Так вот, если сейчас взять вот это, да, мы же люди восточного полушария, да, а мы должны в мячик играть, мы должны просто отнестись к этому как бы глубоко философски. На Западе же пытаются осмыслить, им сначала смысл подай. Поэтому смысл куда движется? Запад всегда движется куда? На восток. Мысль движется куда? К чувству. Почему? Потому что, помните, мы говорили в передаче, мысль, чувство, желание, действие, алгоритм работы ума. Мысль без чувства не имеет возможности жить. Поэтому Запад стремится на восток. Поэтому мысль стремится к чувству. А сказано что? А чувство без мысли не влечет за собой смерти. Тогда вот люди понятие смерть, они все же в рациональном понимают смысле. И они как бы говорят, смерть, человек умер. Я говорю, нет. Вот смотрите, обратите внимание на ум и тело. Чем они отличаются? Да они отличаются тем, кстати, я вот вначале не сказал, чтобы иметь точку зрения, когда Адам это индивидуальный портал ума в подсознание, к единому. Сознание единое. Просто в этом сознании есть портал. Порталы настолько одинаковы, наше подсознание. И вот подсознание в этот мир экстраполирует что? Ум.
Вот отсюда вот он и сказал. Но для того, чтобы иметь точку зрения на все, нужно что сделать? Родиться. И вот когда мы родились, тело начинает развиваться, суть наполняется смыслом. Тело – это смысл, а ум – это суть. Сознание – это суть. И вот наш рост означает всего лишь заполнение смысла сутью. Теперь представьте себе, сути никогда не будет больше, чем надо. Вот представьте себе, в сказках это идеально выражается. Помните, да, например, это же все суфийские притчи, да? Была басня Крылова про журавля и про лису. Журавль приглашает лису, и в кувшин, ему же удобно кушать, он наливает, лиса не смогла угоститься. Лиса его пригласила в тарелке, а журавль не смог, да? Вот это смысл и суть, когда расходятся. Теперь этого Милна взять, да, этот Винни-Пух. Вот там есть такой, да, момент, вот если интересно взять, когда он мед съел, помните, а еще и шарик лопнул. И он говорит, вот горшок пустой, он предмет простой, говорит, он никуда не денется, и потому горшок пустой гораздо больше ценится. И вот он, значит, входит, выходит шарик у него, да. А про мед он говорит, это неправильные пчелы, они делают неправильный мед. И вот я хотел бы сказать, горшок, он символизирует суть. Но смысла ты туда не нальешь больше. Если ты в литровый горшок нальешь 2 литра воды, она прольется. Вы согласны? Да. Бесполезно. Если взять теперь с точки зрения денежной массы. Вот я так вопрос задал. Поставил, как-то так получилось, 2 стакана стоят. Пустые. Рядом минералка. Я взял, налил. Как раз, когда к теме подошло, я говорю, чем отличаются эти 2 стакана? Он говорит, ну, один из них полный, другой пустой. Я говорю, вот так выглядят деньги и кредиты. Теперь вопрос возникает в том, то есть то, что имеет суть, стоимостное содержание, это является деньгами, деньги. А пустой стакан – это кредит. Но они выглядят одинаково, понимаешь? И вот кредит, он создается для чего? Ну, для того, чтобы ускорить на каком-то этапе какое-то, ну, развитие. Ты его должен наполнить. Так вот, если он наполнится, он уже трансформируется в деньги. А если он не наполнился, он так и остается кредитом. И вот если взять, я говорю, поверь мне, денег в мире всегда ровно столько, сколько есть товаров, услуг, все. Все остальное это фальшивые деньги. Тогда что возникает? Западная цивилизация, да, рациональный ум начинает искать смысл. Вот как бы наполнить это смыслом? И предположим, что такое акции? И вот какая-нибудь бумажка на бирже, которая ничего не стоит, мы вдруг начинаем оценивать ее в 10 долларов, 100 долларов, 1000 долларов оценивать, понимаете? А реально этой стоимости нету, она ложная стоимость. Но зато излишнюю массу кредитов куда можно делать? В акции эти, понимаете? Теперь дальше что происходит? И вот, допустим, футболист. Вчера бегал, там хоккеист играл, ну, получал хорошую зарплату. А сегодня его удар ногой стоит десятки миллионов долларов в год. Вопрос. Его суть заключается в игре в футбол. А смысл, да, ну, сколько это стоит? И мы начинаем раздувать смыслы. У нас огромный пузырь мыльный надулся в шоу-бизнесе. Ну, не стоит, игровой день актера не стоит миллионы долларов. Понимаете? Потому что усилий, да, как сути. Вот суть усилий актера и суть тачечника на дордое. Понимаете? Я беру голливудского актера. Слушайте, есть с точки зрения сути энергозатрат, у них одинаково. Но почему тот за день получает 300 сомов, а тот за съемочный день получает 3000? И нам говорят так, нам просто втюкают. Это имеет смысл. Я говорю, хорошо, смысл демонический, осатанение происходит. Почему? Потому что это сути не отвечает. Потому что суть и там, как горшок, одинаковая. А налили вы туда огромное количество воды, а сюда не долили. Поэтому и этот страдает. Но запомните, и те будут страдать. Несоответствие. Если больше взять, там дальше что такое плодитесь и размножайтесь, там вот, ну, все, что мы обсуждали с точки зрения религиозной темы, реально, да, можно вообще всю аналитику мировую убрать, открыть Коран и Библию,
Достаточно. И вот все, объяснить все, что происходит. Например, даже человек сидел бы в тюрьме, в одиночной камере, полностью закрыт, но у него было бы это, и у него были бы руки правое, левое. У него было бы правое полушарие, левое, правое плечо, левое плечо. Понимаете? И вот с этой, даже слово православие, понятие православия возникло гораздо раньше, чем возникло понятие христианства. Понятие православия уже 20 тысяч лет назад существовало, понимаете? И что такое правое славить? Правое это суть. Почему говорят правоверные мусульмане? Понимаете? Правоверный. Верность правому, верность сути, понимаете? Не смыслу. Почему Иисус говорит туда или сюда? Судятся с тобой снять с тебя рубаху, отдай верхнюю одежду. Да потому что судятся с тобой искать смыслы во всем. Своя рубашка ближе к телу, шкурная философия. А он говорит, отдай верхнюю одежду. То есть отдай и вернись к сути. Судятся идти, говорит, понуждает идти одно поприще, иди два. То есть никогда не иди только дорогой смысла, а иди дорогой сути. И тогда все решится. Весь вопрос, вот знаете, я скажу так, если бы вот, я думаю, наше время уже подходит, да? Да, наше время подходит к концу, но с точки зрения космофилософии, вот проблема евразийства, она должна быть в единении, да? Конечно. Европы, европейской части и азиатской. То есть правое и левое полушария должны Вот мы как-нибудь, если можно, продолжим, потому что еще много есть что сказать. Именно на эту тему это будет не менее интересно. Вообще, по идее, можно, знаете, еще 17 передач снять. Я думаю, но мы коротко, мы основное направление дали. Я думаю, мы еще вернемся к этому вопросу. Но подведя итоги, что бы вы хотели нашим телезрителям сказать? Я бы сказал так, кому, вот я отвечу одним самым хорошим хадисом, таким, да? Когда подошел Абу Зар к пророку и сказал, я не понимаю, говорит, вот все в области смыслов, как бы делаю все, намаз читаю, там, пятикрав, все делаю, но у меня никак, говорит, не раскрывается, говорит, сердце к понятию предопределения. Я не могу понять, говорит, предопределение. И вот тогда как раз о смысле и сути. Он смысловую часть понял, а суть не понял. И он говорит, Абу Зар, дорогой, говорит, это основополагающая рукоять ислама. Ну вообще, ислам как вера подразумевается, да, человеческая. Он говорит, которая заключается в том, что говорит, что вас не постигнет то, что должно миновать, но вас не минует то, что должно постигнуть. И говорит, кто умрет без подобных убеждений, тот окажется среди обитателей огня. Вопрос, ответ здесь. Тот, кто не поймет сути вещей, он будет среди обитателей огня. Поэтому я им говорю, делайте, что делали, нормально. Вас все равно не постигнет то, что... Вы хоть в бронетранспортер, вот сейчас бы сказали, ну, маска мало, надо в бронетранспортер сесть и по дорогам на броне. Вот все будете в бронетранспортерах, умрет тот, кому должно было умереть. То есть коронавирус, он кого должен забрать, того и заберет, да? Тимир Баки, я иду, мне говорят, одень маску. Я говорю, послушайте, я глубоко религиозный человек. Но религиозность бывает как со смысловой части и суть вещей. Я говорю, я космофилософ, я религиозен до последней клетки. Извините меня, как вы думаете, я должен верить в единое сознание или должен верить в маску? Поэтому паники никакой не должно быть. Мы себя должны в руки взять. Я вот рад, что вот молодежь, вот там они какой-то тоже, ну, в интернет, я-то очень плохо разбираюсь, они что-то снимают, пытаются выяснить, понимаете? А вот те, кому следовало бы выяснить для себя, понять вообще, что надо, да, они, к сожалению, не интересуются. Они все знают, у них все смыслы в рациональной части. Они сидят и управляют, понимаешь? А народ хочет знать. Поэтому я всем желаю спокойствия. Самое главное, не поддаваться в паническое настроение, вот. Быть в спокойствии. Можно я еще скажу? Мне маленький внук задает вопрос. Помните, Муратик приходил? Аташка, а что будет, если вот американцы атомную бомбу бросят? А я говорю, а сколько она летит от Америки сюда? Он говорит, не знаю, минут 5. Я говорю, о, я тогда успею, говорю, чай попить. Понимаете? И вот еще раз говорю,
Перед смертью не надышится, говорят, да? Ведите себя спокойно. Это просто психоз. Это такая массовая паранойя в силу дисбаланса смысла и сути. Спасибо, Мурат. На этом наша сегодняшняя передача подошла к концу. Уважаемые телезрители, сегодня с нами был мастер космофилософии, автор книги «Теория чистого государства» Мурат Мусабаев. Вам крепкого здоровья. Спасибо. И успехов в жизни. До свидания, уважаемые телезрители, до следующих передач.